в утренний час взявший несколько слуг, спешит Феридун поохотиться в полон. Малютку газелю спругнул и смущен, охотника дичь собирает в полон. К нему без вражды ее ушки взгляд, подражавший молит о жалости зад. Ты скажешь, шах глянул из шахских ресниц, на землю газель это спругнула ниц. Восторг перед нею у шаха таков, что весь он во власти газели оков. Конь-то почуял лук шаха, и тот слабее стал мягок, как лань жив. И мимо газели скользнула стрела, и лошадь едва ли не шагом пошла. «О, где твоя злоба?» — царь крикнул стреле, и крикнул конек, «где твой лет по земле?» Напрасно во, значит, после допустил, пред маленького травоядной бесил. Царю Омар Спанлук в ответ говорит, «Не околь твое в участие говорит, оно ее панцирь, и кто же из нас стрелу бы в этот панцирь пустил бы сейчас? Высоким созданием бывает цена, в их бубне ладонь музыканта одна. Ищи, у раздумный высокий намек, чтоб в свете высоким ты сам был бы высок».